Ее захотелось прочитать. Добрый день, друзья. По поводу книг. Меня Виталий зовут. У меня тоже, кстати, такая версия появлялась насчет книг. Я в своей жизни практиковал многочтение и неприменение. И столкнулся с тем, что информации в голове очень много, а образуется какая-то своего рода каша. И все. Оказывается, книги нужно читать особым образом. Одна книга, она как-то поменяла мое отношение вообще к чтению и к постановке целям. Вообще я до этого был человеком, который благополучно ставит цели и забывает о них. Вот. Кто из вас вообще ставит цели? А кто иногда не достигает цели? Бывает такое? Не достигает, да. К сожалению, это часто встречается, и обнаружил я такую тенденцию, что существует масса технологий по постановке целей, там смарт и так далее. В любви есть технологии для того, чтобы качественно поставить цели и идти к ней. Но, к сожалению, даже после всех этих операций над целями бывает такое, что они все равно не достигаются. И вот один человек, вот Роджер Сайп его зовут, там у него книжка такая интересная «Развитие мозга», он привел очень интересную метафору. Он рассказал о том, как его друг обучал свою дочку катанию на велосипеде. Она почему-то на трехколесном каталась и постоянно въезжала в дерево. Он, сколько я не говорил, не надо въезжать в дерево, а она все равно ехала и прямо в дерево въезжала. И тогда вот он, поразмыслив немного, он пошел вперед нее, шел и говорил: «Едь на меня». И обратил внимание, как траектория изменилась, и она уже перестала собирать деревья и вот пошла на него. Как важно на самом деле ощутить вот какую-то действительно настоящую привязку к цели. Не просто, часто такое, конечно же, бывает, что цели, которые мы ставим, они не то чтобы навязаны, а мы как бы копируем их с других людей. То есть видим, что вот рядом авторитетный, приятный человек, который добивается цели, мы смотрим на него и копируем его цель, и, соответственно, думаем, что она наша. Но на самом деле та цель, которая реально достижима для нас, это то, что нами по-настоящему прочувствовано. Когда я думал о самом вот процессе достижения цели, я понял, что когда мы, предположим, просто рассматриваем цель как некий объект, который надо достичь, мы, допустим, вот у нас некий отрезок, да, точка А, точка Б, мы разбиваем его на 100 шагов, допустим, и думаем, вот как первый шаг сделать. А потом, когда начинаем этого первого шага добиваться, скажем, некой первой вехи, да, мы обнаруживаем, что там раскрывается массу деталей. Вот так и я при достижении цели я обнаружил, что, оказывается, пытаясь сделать один шаг, я практически обнаружил, что я двигаюсь не в десятых от 100%, да, а в 1%. И постепенно, как будто бы я каждый раз беру новую лупу с более таким широким разрешением и приглядываюсь, и она все, вот эта пропасть, она все расширяется и расширяется. В результате я как бы начинаю утопать в этой цели, и я еще понимаю, что мне впереди еще вот, надо, я даже еще первого шага не сделал, оказывается. Оказывается, в этом первом шаге еще 100 шагов, и еще. И так до бесконечности. И вот как важно для достижения нашей цели иметь в виду следующее, что прежде всего нам надо обратить внимание на то, насколько сам процесс
для нас будет приятен вообще. Почему так много говорят о том, что по-настоящему достижимые цели в нашей жизни – это наши хобби, наши интересные занятия. И чаще всего мы видим счастливых людей среди тех, которые именно целью своей жизни поставили приятные для себя, любимые занятия, так скажем. Спасибо за внимание. Достигайте цели.